Карпаты– это не только величественные горные хребты, море сочной зелени, бесконечное пение птиц. Это еще и бурлящие горные ручьи и реки, шум которых заставляет сердце биться чаще, а кровь быстрее бежать по венам. В этих местах природа показывает свой истинный живой характер. Еще одно классное место, друзья. Это вот так вот отсюда и пошло название Пороги. Фух, ну наконец-то. Вот и, друзья, закончилась эпопея с разбором печки. А тут делов еще не початый край. Непонятно, что это за печка, что здесь 4 выхода идет с печки. 1, 2, 3, 4. Вчера я вам показывал эти вот все ходы здесь наделанные. И скрыл я еще одну дырку, тут была замазана. Сюда залез, а тут ходов куча от мышей. Видите, сколько там дырок? Вон она. То есть тут вся стена в этих дырах. Хотел я сначала стену эту оставить и просто сложить печь. Но я так думаю, что эта стена, она вся вот так вот поеденная, и там непонятно, куда этот дым будет идти, куда эти щели, засыпанные хода или нет, тут непонятно. Поэтому я принял такое решение, что буду сейчас вот это я все лить. Вот, и глину эту, ну вот эту вот, которая грязная глина, я ее собирать не буду отдельно, а чистую глину буду собирать, возможно, она мне еще пригодится. Так что сейчас я здесь площадку освобожу, положу здесь 2 доски, на доски положу что-то чистое, чтобы глину отсюда забирать чистую. Мере, какой длины надо? 1,10 м. Сейчас почистить. Они уже гнилые, никуда не пойдут, а мне туда на пол, чтобы было удобно брать. Где печку я разобрал, чтобы было удобно брать глину лопатой. Пойдет. Вот так вот. Такие вот доски положу на пол, чтобы было лучше брать глину отсюда.
хорошо сыпаться, прям лопатой отсюда подбирать. Вот видите, как было, все в глине сделано. Но тут было все забито трухой, и оно ни хрена не тянуло. Там дальше может быть еще ход нормальный. Я не знаю. Как-то так. Под самый... Тут фундамент камень. Под самый камень буду разбирать все. И до самого верха. Вот так вот все выглядит. Пол стены здесь я почти выбрал. Осталось немножко вот до верха. Еще, наверное, где-то вот по этому дойти. Вот. И выбрать вот этот вот край отсюда. Пол стены. Ну и до самого низа вплоть. А потом уже аккуратненько буду заходить с той комнаты, буду пробовать разбирать. Ну то уже там ювелирная работа будет, чтобы там ничего не напылить. Такая вот дыра получилась. Еще ряд снимаю. Я думал поначалу, что кладка, вот эта стена связывалась с этой. А тут смотрите какая. Тут гнездо, гнездовище целое для и мышей, и чего только ты не хочешь. То есть она вон на расстоянии на каком. Я не знаю, почему так делали. Может быть, что глина будет расширяться или что, непонятно. В общем, зазор такой делали. Я думаю, и мне надо будет, если я буду ложить стенку, здесь нужно будет делать зазор. Но туда нужно будет вставлять какой-то стекловолокно какое-то или что-то такое не горящее, не горючее. Вот це дымоход с той комнаты. Там была печка. И они соединяются с этим дымоходом. Тут тоже тон. Видите, сколько? Смотрите. О. Тут забыты дымоходы уже капитально. Под самый верх уже я практично подошел. И там осталось чуть-чуть стены. Это уже нужно будет там что-то робить, чтобы туда пыль не шла. Пока я остановился вот на этом, ну потому как я не знаю, грубо ложить. И я сейчас, наверное, пойду на верх
и посмотрю, как она сложена. А то оно может все до самой крыши туда вывалиться, до самого потолка имеется в виду, ну, доверху. А мне бы нежелательно, чтобы оно все выпало. Хотя оно все дышит, надо его все разбирать, наверное. Вчера, друзья, я выбивал вот эту стену. Ну и, как говорится, не думал о том, что на этой стене установлен и дымоход. То есть, в принципе, вот эта вот вся стена вместе с дымоходом выложились за один прием. Поэтому, что я решил, значит, стену сейчас ломать нельзя, иначе дымоход сюда рухнет. Значит, нужно как-то вот основание подкрепить, чтобы потом сделать здесь, выложить грубу небольшую вот и печку. Под печку нужно заливать фундамент по-любому. Здесь фундамента нету и не было. Вот, поэтому сейчас размечу приблизительное положение под фундамент печки. Печка будет небольшая, поэтому вот так вот в квадрат сейчас. И прям вот сюда, вот на эту самую бровку, вплотную к бровке, залью вот так вот фундамент. Но у меня получится он с двух половинок. Потому что по-любому, по-другому как-то не получится. Я не хочу разбивать вот эти вот кирпичи, потому что прослаблю стенку, и стенка может рухнуть, и дымоход может сюда улететь. Поэтому сейчас я потихоньку все вот это вычищаю, сметаю сюда и готовлю это место под фундамент. И сегодня моя задача потихонечку залить здесь фундамент. Тут вот уголочек еще надо отбить. Ну еще одну тачку, наверное, отвезу. И все. Так, все, зачистил я. Сейчас чуть-чуть помою камни. Выкладывали, будем говорить, фундамент под стенку. Такой бутовой. Я знаю, что к камню такому бутовому не очень хорошо цепляется раствор, поэтому надо вымыть его, ополоснуть хорошо, чтобы он чистый был. Что может еще и перед самой... Ну все, будем говорить, тут подготовлено. Теперь мне задача, значит, надо укласть сюда сетку, где буду бетонировать пол. Вот. Ну, в принципе, все, уложу сетку и, может быть, фундамент какой-то. Или не фундамент, а вот эти вот щели камнями заложу, чтобы сюда чтобы туда не заливался раствор. Да, нормально. Даже чуть-чуть можно выше поднять будет. Вот так вот. То есть, как раз хорошо и сетка сюда положится. И свяжет все. И
раствором я сделаю стяжку. И здесь, вот видите, я вымыл здесь все. Вот он, это фундамент уже бутовой пошел под стену. Он лежит на глине, но я сверху залью бетоном. И вот эту вот площадку, вот эту вот всю площадку, вот, я залью бетоном, будет бетонная. Если что, и потом можно сверху будет линолеум постелить или что-то такое сверху бетона. Тут возле печки. Еще я, если честно, не знаю толком, какая будет печь. Думаю, ничего мне не приходит в голову. Ложу сеточку, вырезал я уже все. Чуть-чуть еще вот не дорезал. Ну, вот так вот приблизительно она будет. Тут, я думаю, достаточно бетона будет. Тут еще мешать и мешать. Тут бетономешалка надо. Столько заливать бетона. Беру мешальный аппарат. Мотыка. Аккуратненько надо. Джек, что ты пришел? Есть еще нечего. Так, все, иди на улицу. Прям с корыта. То сейчас корыто поломаю. Ну все, можно, в принципе. Не перемешалось, не перемешаю. Пока хорош. Сюда долью еще водички.
Так, вот кусочек остался дозаливать. Тут я вот залил уже. Сейчас еще делаю один замес. И все. Заливаю здесь площадку. И хорош. Боковинная досочка. Сейчас я ее вот так вот. Опа. Отлично. Все. Готово. Так, ну, друзья, что, как-то так вот получилось. Я думаю, что получилось, в принципе, неплохо. Вот. Теперь ему, наверное, дня 4 как минимум сохнуть. Он высохнет. Тогда ставлю я леса туда. Туда какой-то покупаю угольник наверх. И распираю. И тогда уже, когда разопру, сделаю такой каркас, чтобы он держал сверху, чтобы сверху ничего не упало. И тогда уже буду разбирать полностью этот проем. Оттуда с комнаты все повыношу. Вот, и перейду в третью комнату. Сейчас помою весь инструмент. Ну вот, друзья, и все. Сегодняшний день заканчивается. На этой приятной ноте, как всегда, буду я заканчивать. Сейчас пойду убирать. В комнате надо повымывать все, повыметать. И уже вечереет, друзья, уже пора обедать. Кстати, завтракать я сегодня завтракал. Но обедать еще нет. Хотя уже пора и... Хорошо. Поехали. Сниму, а ты подальше дорежу. Ще сейчас сразу две режем. Так, 75, да, 15.
Как вы видели, вчера я залил под печку площадочку бетонную, то есть фундамент. Вот. И мне нужно заканчивать разбирать печь. Как я уже сказал, хотел я ставить упоры и все остальное, но потом поднялся на крышу и увидел, что там сам дымоход, который уже выходит вверх, он практически весь вот так вот развалился напополам. Там ветер еще дунет 2 раза, и он развалится. Поэтому я принял решение, что буду разбирать все полностью, и дымоход тоже. Делать так уже делать 1 раз. Поэтому сейчас я делаю лестницу, чтобы по крыше можно было добраться до дымохода. Вот так вот, друзья. А скільки одна другої? 60? Ну, а може на 50, на 60. Ні, це мало, наверное. 70, наверное. Не, мало. Вот так вот, 70, да. Так. А тепер як? Тепер будемо отак, дивись. А, то тут перемичку, але тут ще треба туди. А, ну от одна ще є. Ну, нормально. А то Так що? там же ж по трубу, надо трубу спеціально на трубу одеть. Уже ж ми тут збили. А як же? Це треба позверху, а там двом не можеш буде залізти. Та що я сам не підніму. Тут залізу, а потім ще. Так же. Все нормально. Нормально все. Слышиш, уже в плотники треба йти. Да? Там блин. Тут для колеса мої труситись. Та то надіжно. На кол. На криші. Возле Ну, труби. так, треба з собою брати теж, і саморези, і... Треба з собою брати. Этот. О, лестниця яка. На помідори. Ми ще тут не проліземо. Проліземо. То все під Я ж заморяв То усе. все під розмір. Да, це під розмір.
там на ту лестницю в'язати до дерева. Щоб буде надіжно. О, туди. Так. Она наша. Выше, о. Выше. Я здесь. Ребят, Харьков. Ти бачиш, що вона горить? Я боюсь, щоб не пустити їх. Я думаю, кирпич надо собрать оттуда, а то я побью этим тот кирпич, да? А потом это сбрасывать дальше. Ну, друзья, вот как-то так все получается. Не думал, не гадал я. Ну, в общем, приходится разбирать все. Даже дымоход. Ну, так как, ну, во-первых, как я уже говорил, надо там или подпорки какие-то делать. Я посчитал по деньгам, это на все эти подпорки пойдет немало, будем говорить, денег. И, как говорится, пойдет, получится это затея или не получится, неизвестно от слова совсем. Так что я все-таки решил, думаю, буду я разбирать. Тут она вообще труба не держится. Я думаю, там выложу полностью на крыше каменок, полностью с кирпича. Вот, а там уже, здесь уже на крышу выведу обычную асбестовую трубу. И все. Я думаю, сделаю так. Но сейчас я спускаюсь вниз, надо уже немножко перекусить. Вот, пока сосед там, Василий, поможет мне сложить кирпич, который я набросал сверху. Иначе я тогда бросаю кирпич, один на один попадает, и я его просто бью. Вот такая вот красота здесь открывается. А вон церквушка, бачите где? Василь, а ну, возьми. Це і це. Та от це ліпше було крутити. А? От це треба було крутити. Ще. Жало. Зажало? Ага.
Все? Так оце раз внизу і зверху хватить. Ну, фата. Все, готово. Можно злазить. Так, ну и вот он дымоход, который был наверху. И под ним получается, как я уже рассказывал, стенку будет грубо сложена. Значит, мне нужно вот эту все разобрать, десь складувати. Ну а ще треба вот это вот весь мусор, хлам весь. Нужно оцей хлам, отам от хлам. От, бачите, тут. В общем, оце все треба винести і викинути. Оно тут не потрібно нічого. Ось какая-то прялка, корыто. Я уже показывал, вот видите, это лопнута корыто. Это вот маленькая корыто. Я не знаю, что в них. Кто-то говорит, что в них замешивали тесто, кто-то говорит, в общем, кто что, кто детей купали, кто капусту сюда. В общем, на всякий случай жизни. Вот одна нормальная осталась, вот это. Остальные такие уже полопанные. В общем, все вот это вот нужно на низ и повыбрасывать, весь этот хлам. Так, ну а пока я этим корыцем маленьким буду мусор собирать. Ну, друзья, наверное, на этом буду заканчивать я эту серию. Все, до свидания. До новых встреч. Не забывайте подписываться на мой канал. Пока, друзья.